Но поймите и меня. Я считаюсь эгоистом. Спит сестренка за стеной. Я же с гиканьем со свистом в дом врываюсь, как шальной. Но поймите меня, не успел я слезть с коня. Не качайте головой, я же всадник верховой. А недавно было дело. Я пропал средь бела дня. Мама даже похудела. Но поймите меня, мне кричат: Сережа, где ты? Но в ответ я не гугу. Я лечу вокруг планеты и ответить не могу. И вчера мне зря попало. Я не думала о плохом. У меня овца пропала. Я как раз был пастухом. Я носился среди скал. Я овцу везде искал. Ты куда? Кричит соседка. Здесь же лестничная клетка. Я сказал ей: тетя Женя, нет у вас воображения. Здесь высокая скала. Но она не поняла. На меня из-за овцы раскричались все жильцы. Я и сам не знаю толком, виноват я или нет. А однажды был я волком. За девчонкой мчался вслед. И совсем она не знала, эта девочка с косой. И совсем она не знала, что она была лисой.